Здравствуй. Да, привет. Дядя, я размышлял по поводу нашей прошлой беседы и не совсем понял, как происходит отделение тела от психики. Мгм. Хорошо, это вопрос интересный, его стоит обсудить. Но сразу скажу, что вообще наличие такого вопроса связано с привычным для нас мировоззрением. Вот с тем, что со всеми теми убеждениями, идеями, которые приняты в нашей культуре. Ну, помнишь, я говорил про то, что убеждение, вообще мировоззрение – это связь каких-то убеждений. И вот эта связь таких убеждений, которые мы впитываем и изучаем с самого начала, по сути, нашего там обучения уже в современном нам обществе, и построена так, что предполагает вот такое разделение. Я считаю, что такая постановка вопроса не совсем верна, и сейчас я постараюсь это наглядно объяснить. Вот смотри, у нас есть пример хороший, это река, которая течет. В ней множество воды, камней много. И какие-то камни вот находятся рядом, другие камни находятся вдалеке. И если рассматривать вот эту реку как один большой предмет, или даже как событие одно большое, то нам естественно предполагать, что какие-то ее части взаимодействуют только с тем, что находится рядом с ними. То есть этот камень с этим может взаимодействовать, тот с другим. Вот сейчас я, скажем, брошу камень. От него даже при течении пошли волны. Кстати, это интересно. То есть было какое-то событие, бросок камня, он ударился о другие камни, вызвал изменения в течении небольшие. И это событие на самом деле уже прошло, оно уже незаметно. И мы на самом деле не склонны замечать такие не очень крупные в масштабах рассматриваемого предмета вещи. Заметить это, конечно, очень сложно, но если вот так придираться и размышлять четко и последовательно, то все-таки это было определенное изменение во взаимодействии вот в этом. И, в принципе, его тоже надо учитывать, если мы хотим рассматривать этот предмет научно. Поэтому, с одной стороны, можно предположить и сказать, что мы должны учитывать абсолютно все, что происходит с каким-то предметом, если мы хотим его точно изучать. И, скажем, вот в случае с человеком, то мы должны учитывать абсолютно все взаимодействия, которые происходят в его теле. Так? Да. Но, с другой стороны, возможно ли это? Заметить это все, скорее всего, невозможно. Да, потому что человек – это очень сложное существо, при том еще и живое, который состоит из очень множества числа элементов, сказать, хотя бы клетки, даже если не опускаться до атомов и еще меньше. Хотя бы клетки, их очень много. И они еще и меняются, и они изменяются с течением времени. Одни умирают, другие рождаются. И на самом деле, если посмотреть вот с этой стороны, то есть с позиции реального описания человека, то тут уже получается, что увидеть все те события, которые оказывают воздействие, и которые вообще имели место в этом предмете, невозможно, просто потому что их слишком много. А тут еще в дело вступает такое обстоятельство, что, скажем так, возможности нашего измерения вот этих самых маленьких частей. То есть, если клетки мы еще можем видеть в микроскоп, то, скажем, уже с атомами взаимодействовать сложнее. И тут возникает вопрос, как выйти из этого затруднения? Как преодолеть то, что, с одной стороны, мы в духе современной нам науки вроде бы должны учитывать все события, которые происходят, просто чтобы как можно точнее описать какой-то предмет. А с другой стороны, мы просто не можем этого совершить. Как преодолеть эту трудность?
И для того, чтобы решить вот это затруднение, чтобы найти из него выход, я думаю, что будет не лишним вспомнить то, что я говорил о природе коллектива, о том, как различные элементы организуются в коллектив, в массу, в группу и составляют уже какой-то новый предмет, новую там систему или даже живое существо. Потому что человек, я напомню, это по сути и есть такое сложное собрание отдельных живых существ. И вот, помнишь пример, который я приводил, когда мы стояли над рекой, ее рассматривали? Этот предмет состоит из множества частей воды и там других каких-то элементов. И большинство из них, скажем так, даже абсолютное большинство, оно подчинено какому-то одному движению. Именно поэтому, если мы говорим о реке, то у нее есть течение, скажем, в отличие от озера, пруда или каких-то других водоемов. И то же самое можно сказать применительно и к живым существам, когда мы говорим о их стремлениях, там, естественных стремлениях или уже тех стремлениях, которые свойственны культуре, обществу, то есть то, что я обозначил как надвидовая организация вот этого поведения человека. И таким образом, скажем, в любых предметах, которые состоят из других предметов, вступающих во взаимодействие, можно выделить какую-то тенденцию, которая, или движение, которое преобладает либо всегда, ну, скажем, в реке, потому что река, сколько мы ее знаем, она течет в одну сторону, как правило, либо же какое-то движение или тенденция, стремление, которое преобладает в какой-то момент. Но это уже, скажем, живое существо, которое в один момент озабочено поиском пропитания, в другой момент какими-то другими задачами. И вот так вот эти стремления, они чередуются. Но, в принципе, в каждый момент мы можем выделить какое-то доминирующее движение. Ну, в большинстве случаев нас интересующих. Вот. Так что пойдем дальше. Человек, ну и вообще любые сложные, более-менее живые существа, как я говорил, они обладают способностью к внутреннему переживанию происходящих с ними событий, так? Да. Ну, помнишь. Вот. И естественно, что вот эта внутренняя данность события, она не может быть, ну, скажем так, ненужной или излишней. Ведь не для того же появились у человека мысли, чтобы, скажем, грустить от безответной любви, правильно? Как ты думаешь, для чего они нужны? Вот все эти переживания, мысли человеку. Какую роль они выполняют? Ну зачем ты думаешь, зачем ты испытываешь какие-то эмоции? Что в первую очередь ты через это понимаешь? Самого себя. Правильно, самого себя. То есть ты сказал на самом деле очень верно. Внутренние переживания нужны для того, чтобы ты получал информацию или знания о своих собственных состояниях. То есть есть такая система, которая выполняет организующую или управляющую функцию. И естественно, что для того, чтобы она могла это выполнять, нужно, чтобы у нее была какая-то вообще информация о том, что происходит. Ну, скажем, если провести аналогию с человеческим государством, руководитель государства не сможет управлять страной, если не будет знать, что в ней происходит. Когда ты играешь в какую-то игру, скажем, в шахматы, если ты не знаешь, как стоят фигуры, то никакой игры и быть не может. Поэтому нужно, чтобы была вот эта вот информация, знание о том, что вообще с тобой происходит. И именно вот это и вот эту функцию выполняют представление или внутреннее переживание. То есть чувства, ощущения, мысли, эмоции, все вот это. На самом деле очень простая вещь. Они дают тебе же знание о том, что с тобой происходит на данный момент. Там, хорошо тебе, плохо, какие опасности тебя там подстерегают, ну и так далее. И вот если в человеке присутствует такое множество элементов, которые вступают во взаимодействие с другими частями
То есть происходит очень много событий разных в человеческом теле. А скажи, может ли информация о всех них поступать вот в эту управляющую систему? То есть может ли то, что принимает решение о том, что тебе стоит делать, куда идти, чем заниматься, целесообразно ли ему знать о всех событиях, которые происходят? Я думаю, что нет, потому что их очень много. Ну да, правильно, потому что, например, опять, если продолжить ту же аналогию с главой государства, если ему докладывать обо всем, что происходит, о действиях каждого человека, о его мыслях, то он просто не будет иметь возможности просто разобраться и не будет ему хватать времени. Вот в чем дело. Поэтому необходима такая система, которая отбирает информацию, которой нужна что-то, что не требует там персонального внимания руководителя, может быть отложено либо для решения каких-то других управляющих, либо вообще на, скажем так, самоорганизацию. И, скажем, люди, например, очень, на самом деле, во многих вещах и во многих своих бытовых делах они отлично справляются при помощи как бы собственных сил, собственных стремлений, ну, если они следуют естественности. И только для решения каких-то глобальных задач, для преодоления каких-то вот действительно серьезных вызовов, действительно серьезных неприятностей требуется единое руководство и единое управление. И на самом деле точно так же устроено тело человека, ну просто потому что многие организмы и устроены аналогично, и законы природы, они вообще сообразны. А поэтому, скажем, ты идешь, и ты не думаешь каждый раз о том, как тебе совершать шаг. Ты дышишь и не думаешь каждый раз о том, как тебе дышать. Это происходит автоматически. И как конкретно происходят эти автоматизмы, как они закрепляются, могут даже быть изменены. Ты, скажем, можешь поменять и свою походку, и ритм своего дыхания при желании и упорстве. А все это описано в физиологии, поэтому, как бы, если это интересно, это вот в этих дисциплинах все сказано. К ним стоит обращаться. Для нас важно то, что во внутренние вот эти переживания или в психику человека поступает только та информация, которая нужна для принятия каких-то важных и, ну, скажем так, судьбоносных решений. И, естественно, это отбирается, то есть как происходит отбор вот этих вот того, что отдается на рассмотрение. Вычленяются какие-то общие тенденции или движения какой-то большой группы элементов. Ну, то есть, если, например, ты испытываешь какую-то эмоцию или какое-то состояние, ну, скажем, страх, то в этом состоянии пребывают практически все клетки твоего тела. То есть они вырабатывают гормон, адреналин, они определенным образом повышают свой тонус. То есть, скажем, вот это состояние страха, оно потому и доступно во внутренней жизни человека, в его психике, потому что в этом состоянии, в этом движении объединяется почти, ну, скажем, все его тело, все, что его составляет. А точно так же и другие какие-то состояния, скажем, ну, эмоция влюбленности. В ней тоже участвуют, ну, очень многие клетки тела человека. Они тоже вырабатывают определенные гормоны, изменяют свои состояния. Но все это подробнее описано в биологии. Это там тоже можно посмотреть. И в физиологии, о которой я уже говорил. То есть, вот как в качестве итога можно сказать, что во внутреннюю жизнь человека, в его психику, попадает то, что отвечает движению большого числа элементов в его теле. То есть, вот если в твоем теле набирается множество каких-то событий, которые сообразны друг с другом, ну, скажем, клетки, которые испытывают страх, они, конечно, не испытывают такой эмоции, но вот пребывают в таком состоянии. И вот уже это приводит к тому, что твоя психика, как некое единое, некое единство, она испытывает какую-то эмоцию, какое-то чувство, какое-то переживание или даже какие-то мысли. Скажем, мысли, они затрагивают намного меньше число элементов. Не скажу, что только клетки мозга там участвуют большее количество, но все равно намного меньше. И, скажем, когда ты думаешь о чем-то,
ну не очень важно, просто размышляешь, то в этом действии участвует, ну, какая-то часть составляющих тебя вот элементов, составляющих тебя событий. Не очень большая, и поэтому мысли могут меняться очень быстро, они скачут, ну, ты знаешь. То ты думаешь об одном, то ты думаешь совершенно о другом, а потом вдруг еще о третьем подумал. Поэтому мысли так изменчивы. Но если же какие-то события захватывают тебя всего целиком, ну, значимую часть, то тогда это уже преобразуется в какие-то чувства, эмоции, которые намного более устойчивые и всеохватны. Скажем, преодолеть эмоцию агрессии или гнева, или даже сексуального возбуждения намного сложнее, чем забыть решение какой-то теоремы, которую тебе в школе объясняют. И на самом деле причина очень простая. Просто в одном случае это событие, вот это движение захватывает лишь незначительную часть твоего организма, твоего тела, твоей сущности. А в другом случае это захватывает очень значимую часть. И вот в этом и состоит разница. И поэтому тело и психика человека — это, по сути, некое единство, которое не может быть разделено, потому что как нельзя отделить главу государства от государства, король без королевства королем не будет. Точно так же и психика без тела, ее просто не будет существовать, она бессмысленна. Вот. С этим ясно то, что я рассказал? Да, с этим ясно. Хорошо, тогда пошли домой.